Только посмотрите, какую красоту мы установили в таком уютном пространстве. Здесь у нас две рабочие поверхности с бутылочницей, выдвижными ящиками, распашными отсеками, печь для казана на 12 литров, манкал с топкой 90 сантиметров и модуль для тантыра. Отделка у нас керамокарамид и вот такой фактурный красивый камень. Ну, вот такая красота. Play